Привет, ребят. Пришла моя втулка в рулевую рейку, в мою калину. Кому интересно, сейчас скажу размеры точно. 26 внутренний, 35 внешний. Ну и длина заходной части получается 75. Сейчас будем ставить. Кстати, на втулке, вот примерно вот до сюда, есть нарезки для удержания смазки. Ну что, прикольно. Плюс. А лепить ее придется вот сюда, вот. Сейчас настроить камера. Вот сюда вот снимаем колпачок. Тут у нас хомут обычный, пластиковый. Попробую подлезть шуруповертом. Ну, я думаю, что вот это вот можно отстегнуть. Ну и сейчас будет видно. Так, кусачки. Вот они. Так-то я думал, тут хомут другой. А нет, не другой. Вот как-то так. Сейчас я колпачок это сниму. Еще колпачок. Хрен снимешь, бля. Никак он не хотел сниматься. Но я его все-таки снял. И вот так вот выглядит наш рулевой штырь. Скажем так, надо колеса по центру повернуть. Ну и как-то так сюда придется зарядить втулку. Вот эту. Она туда достаточно легко должна заходить. И просверлить. Сколько тут толщина? Ну, толщина, я не знаю, тут вот в этой вот штуке, ну, может быть, миллиметра 3, наверное. Так. Опять смазки там хватает. Кстати, болт, который идет, винт, если быть точным, который идет в комплекте, он, как там сказано, что просверлить на 3 миллиметра, но сам он не 3 миллиметра, он где-то 2,9, если быть точным, и что-то 6 в длину, я думаю, около 6. При этом у нас сама втулка имеет толщину 5 миллиметров, ну плюс еще алюминиевая сама вот эта труба, в которую она вставляется. Я думаю, что охально сверлить на 3, а вот 2,5, да, 2,5 миллиметра будет самое оно. Чем будем мазать? Графитка, высокотемпературная. Что там еще? Вот это я не помню. О, вот это подойдет. Это подойдет. Смазка липкая. Смазка мерзкая. Но при этом она влагостойкая. Блин, холодно. Сейчас вот мы ей как раз все и смажем. Я сейчас все вот это вот смажу и запхаю. Тут нечего, собственно говоря, показывать. Просто такая гадость, что все будет потом в ней. И телефоны, и все. Так что я потом сниму, что получится. Но смазка классная. Я ее использую еще для велосипеда. Она для таких специально тихоходных механизмов. Вот я думаю, самое оно. Ну вот, что мы имеем. Чуть подвывернули руль, чтобы шток вышел, чтобы она центранулась, как положено. И через колесо вот так лопаткой ее бам-бам-бам-бам-бам. Потом завернули руль
чуть в другую сторону, чтобы шток зашел. Еще постучали, и по стуку вы поймете, когда она тук-тук-тук, а потом бом-бом, это уже все, она дошла до своего логического предела. Теперь надо ее закрепить, потому что если руль поворачивать, то она вылазит наружу, а такого быть не должно. Ну теперь садим сверло 2,5 и сверлим. Сверлом 3-миллиметровым немножко раздаем алюминий. Сверлом 6 делаем небольшую развальцовку. Должно получиться что-то типа этого. И вкручиваем винт. Ну вот. Так, теперь сейчас колесо повернем, посмотрим. Ничего там ничему не мешает. Что и требовалось доказать. Шток вышел спокойно, значит болт до него, винт до него не достает. Ничего не мешает. Шток в смазке. Ну и втулка на месте, значит винт ее держит. Осталось надеть обратно этот колпачок резиновый, пыльник. У вас колпачок назад до конца не сядет, потому что вот здесь вот у колпачка есть такие ребра. И теперь эти ребра упираются во втулку. Но если хотите, можете их подрезать, но это не слишком критично. Он все равно зацепится, если хомут он все равно будет держать, потому что вот эти тут 2-3 миллиметра или 103 миллиметра, это не критично. В любом случае хомут здесь так доп. Мера, по сути дела, потому что стащить колпачок, это, блин, то еще искусство. Этот пыльник. Хрен, блин, стащишь. Вот. Ну, готово, что. В заключение могу дать пару советов. Во-первых, не надо вынимать эту втулку после того, как вы просверлили и что-то там чистить. В этом нет никакого смысла, потому что те две пылинки алюминия, которые, возможно, у вас туда куда-то попадут, никакой погоды не сделают, потому что площадь соприкосновения втулки и штока очень большая. Шток стальной, а капролон, его много просто. Это ж не манжета на пневмоцилиндре. Ну а еще могу сказать, что это не панацея. То есть, если вы думаете, что вы сейчас за 500 рублей купили эту втулку и все, вы всех обманули, остальные дураки там по 15 тысяч покупают новые втулки. Нет. Втулка вам поможет только в том случае, если у вас проблема опять-таки с втулкой, с родной в машине. Если у вас сам механизм рулевой там стучит и подтяжка снизу рейки не помогает, то это вам ничем не поможет. Она будет точно так же стучать, зря только потеряете время и деньги. То есть удостоверьтесь, что это именно так, и тогда можно этим делом заниматься. Ну или, если вдруг вы надумали купить новую рейку, как вариант, можно туда сразу эту втулку загнать, чтобы потом не возиться вот так, как я. Ну что могу сказать, ехать, ну вот прям процентов на 5, наверное. Чуть-чуть стало немножко потяжелее, но это все разработается. Это все разработается. Рейка не стучит. Специально поехал там, где она стучала. Я думаю, пару дней я на работу поезжу. Может быть, неделю. И все вернется на круги свои. А так все нормально. Подписывайтесь на канал, ставьте лайки. Кому был полезен, удачи и до встречи.